Здравствуйте. Скрипучий пол – это не повод уже так сильно расстраиваться. Это дело можно исправить очень недорого, дешево и даже своими руками. Скрип убирается просто обычными саморезами. Не надо туда забивать чопики или там гвозди. Вы это дальше в видео, вы это все увидите, как вот на примере люди делали. Поэтому досмотрите это видео до конца. Надеюсь, оно вам будет полезное. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Смотрите видео. Всем привет! Сегодня у нас рубрика о ремонте. Проблема ремонта, это, думаю, везде, в каждой квартире, с этим многие сталкиваются. Вот. Ну, то есть без этого никак. А самая одна проблема – это старый пол деревянный. И видите, какие очень большие скрипы. Вот. Как эти скрипы убрать? Убрать их достаточно легко. На 95%, даже может быть там 97% их можно убрать. Если этим способом, который сейчас я покажу, нельзя убрать, можно убрать другим способом. Это первый способ еще до дела. Вы видите, какой скрип? В этой квартире скрип очень сильный. И как люди здесь раньше жили, хотя здесь лежал ламинат сверху. И вот почему, когда ложили ламинат, почему не прокрутили полы. Вот это я не знаю. Вот, то ли не знавши, то ли не подсказавши, вот, почему я и решил записать это видео. Ну и у многих я езжу по квартирам, такая проблема часто встречается всех. Утром, особенно когда встаешь и кто-то спит, ты идешь в туалет, вот это вот скрип, это надо вот идти вот так вот. Вот так, это вот видите, какой скрип. Очень сильный скрип. И эту проблему всегда можно решить. И вот ваш деревянный пол чистый, без ламината. Если будет арголит, по арголиту тоже можно проблему решить. Нужно будет сверло и искать ваши лаги. Если доски ваши лежат вот так вот, значит лаги у нас идут вот так. Лаги бывают 100 мм, там 70 доска. Раньше кидали все что угодно, потому что дома старые постройки, из того, что было, из того и лепили. Вот. В данный момент здесь доска, наверное, 50 всего лишь. Очень узко, и попасть, конечно, в нее будет тяжело. Плюс не видно гвоздей, где забивали, потому что здесь слоев краски, сейчас я вам покажу, я потом ближе покажу, очень много, и она отваливается, и как ее найти? Обязательно, что вам нужно для этого? Это шуруповерт обязательно сбитый с хорошей, PR2, по-моему, она идет. Дальше, нужны просто саморезы. Я здесь использую по дереву 64-й. Можно 55-ми, но лучше проверить, будут ли они протягивать хорошо. То есть, когда влагу закручиваете, она должна туда прям затягиваться. Если не затягивается, лучше купить 64. Пускай будет тяжелее крутить, но это уже наверняка. Видите, скрип вообще сильный очень. Дальше. И обязательно нужно будет сверло. Ну, по дереву, я вот по металлу, в принципе, есть доска всего лишь 20-ка. Вот. Есть, конечно, 30-е доски, где-то есть и полтинник, и доска, где, допустим, сразу подвал находится. Вот у меня, допустим, так, доска 50 тоже скрипит, скрипела, вернее, и все это дело прокручиваю. Вот. Сейчас покажу более, как нужно все это дело, как найти лагу, более приближенно, и как все это дело прокрутить. Так, ну вот смотрите, здесь вот так. Как правило, если есть батарея от стенки, поэтому лаги отступают немножко от стен, и чтобы можно было потом, ну, обычно так делать, никогда не будет лага вот на этом месте, потому что здесь трубы, ведь видите, здесь не достаешь. Вот лага у нас начинается, ее даже отсюда видите, какая она очень узкая. Вот. Еще учтите, что лаги могут не только вот так вот прямо, они могут и вот так быть, и по косой идти. Почему? Я вот даже бывает побольше отверстий. Сейчас просто поленился расчертить. Но это делается легко. Значит, примерно вот от вашего, вот вы видите, что здесь лага. Значит, где-то сантиметров, вот, может, если там влаги не видно,
50. Вот здесь вот у нас получается, вот здесь лага. Раз здесь соединение, стык, значит здесь где-то вот лага. Не попал, видите, пролетел. Вот она уперлась сразу. Здесь. Дальше вы можете найти ее с этой стороны. Допустим, сейчас у меня вот здесь доски лежат. Так. Вот она у меня. Также можете продублировать по центру. И вот она, видите, я сразу попал в 3. Хотя она и узкая. Вот, можете еще продублировать. Вот она так. И дальше вот так вот. Все. Теперь лучше расчертить, взять правило и расчертить по правилу. Потому что, как бы, кто первый раз с этим сталкивается, и саморез, если маленький, можно просто 55-м накрутить и не можете накрутить никуда. Может быть, лага немножко все-таки все равно по косой. Я уже привык, я не черчу. Вот. Беру саморез, допустим, сейчас. Я вот для удобства себе уже накрутил. Я бывает по 2, по 3 самореза делаю. Вот видите, накрутил. Все, и затягивайте. Можно даже 3 самореза. Но я думаю, 2 достаточно. Вот. 64-й саморезы туговато прикручиваю. Крутится, протягивается. На саморез лучше здесь надавливать, чтобы не менять часто биты, потому что биты стачиваются об саморезы очень быстро. Вот. И, как правило, на комнату, ну, килограмма-то, наверное, 2,5-3 уходит. 2, потому что здесь вот коробка уже как бы закончилась одна. Если так, дальше смотрим. И вот так вот протягиваете. Когда вы, допустим, крутите в никуда, как правило, сейчас я тоже это дело покажу, если у меня сейчас одной рукой получится, вы будете чувствовать, что у вас она прокручивается. Видите? Она прокручивается. Все. Ясно, что вы не попали не туда. Хотя многие, я вот сколько людям давал, у меня крутили помощники и прокручивали пол, а потом пол весь скрипел, в итоге не попадали просто влаги. Поэтому обязательно, если вам кто-то прокручивает, вы смотрите, попали ли вам по лагам, или вы, допустим, если делаете сами. Потому что вот большинство случаев, что на 50% только попали, а дальше не попали. Вот как так, я не знаю. Хотя я объяснял по 100 раз, поэтому тоже имейте в виду. Но не всегда вот так может быть, если доска чуть потолще и саморез вот без этого, вот 55, он может, конечно, не увидеть. Поэтому я говорю, черту не забывайте обязательно расчертить себе. Ну и вот смотрите, где-то 55 здесь сантиметров, где по-разному, здесь 55, здесь где-то 50. Здесь вот еще дальше, еще вот такой момент. Когда доски у вас, вот видите, соединяются, вот так вот, значит, да, здесь проходит лага. Значит, крутить нужно обязательно вот так наискосок, тоже так же по 2, но обязательно с 2 сторон. Здесь, здесь, и здесь, и здесь, чтобы вы притягивали вот эту вот часть. Но не так, а немножко наискосок берите. Вот. Ну, в принципе. И смотрите, вот она, часть, которую я сейчас прокрутил. Видите? Здесь сейчас стою, не скрипит. Только вот ушел, вот здесь их не прокручено. Все. И вот когда сейчас мы будем дальше проходить, вот сейчас смотрите, какой скрип. И потом все это дело уберет. И еще хотел добавить несколько моментов. Вот, первый момент, почему я вам говорил ранее, что наискось, что не так сильно расщепляет. Больше сюда берете и наискось протягиваете. Это вот когда стык у вас проходит досок. Видите, допустим, здесь я по прямой сделал, его расщепило очень сильно. Вот, здесь также 2. Вот, это первый момент. Второй момент. Обязательно, когда протягиваете, чтобы саморезы у вас не торчали. Видите? Как бы это, если пол у вас прям хороший, сразу, допустим, подложку и ламинат укладываете или линолеум, и это все дело у вас будет после линолеум потом на выкид. Здесь будет лежать арголит, возможно, даже и фанера. Пока еще будем с хозяйкой общаться, вроде пол он здесь, но не очень уж он это, видите, небольшие стыки, но это не совсем, есть вообще вот такой пол. Вот. В принципе, можно обойтись арголитом.
здесь будет линолеум, здесь будем еще снимать, смотреть, возможно, какие здесь доски, может быть, здесь можно будет шестерку фанеры, мы как раз выйдем на этот. Третий момент. Когда вы прокрутили несколько рядов, обязательно походите, посмотрите. Вот. Значит, если где-то еще есть скрипы, смотрите, попали вы все-таки в доску или нет. Еще просверлите там, где у вас скрипит. И точно, брус там все-таки есть или нет. А то, может быть, протянули и все зазря. Нет, значит, под рядышком саморез закрутите. Ну и вот тут, кстати, я увидел, что кто-то скрипы пытался убрать вот такими вот чопиками. Они, видите, как торчат, я не знаю, поэтому ламинат здесь, походу, и разошелся. Ведь везде, везде. Вот так вот пытались доску немножко расщепить, чтобы она, и скрипы убрать. Ну, как вы видите, скрипы, ну сейчас я здесь прикрутил, да, что тут теперь смотреть. Вот, поэтому здесь еще пол более-менее плоский, есть полы и лежит еще более-менее. Ну, конечно, где-то ходит, сейчас прокрутим, посмотрим. Возможно, еще делается пенная подушка. Это уже второй вариант, который делается. Вот здесь, скорее всего, что-то придется делать. Здесь пол, короче, ходит, вот маленькая кладовка. Вот здесь ходит просто ходуном. Так, ну вот про какой момент я еще говорил, что если, допустим, вы прокрутили, там 97% все-таки скрип не убирается, все равно где-то подскрипывает. Значит, возможно, там из кусков сделано, там неплотно основание, пол гуляет и будет скрипеть уже не сама доска, а сама лага, которая неплотно лежит. То можно сделать просто на пенной подушке. Что делается? Вы те места себе посмотрели, где, куда вы наступаете, там где скрипит. Вот лага проходит, возле лаги сверлите вот отверстие. Можно небольшие, берете пистолет с пенной и понемногу задуваете туда. И чтобы она обратно сюда не выходила, вы вставляете обычный, я туда вставлял обычный, ну, саморез ставил и все. Потом его выдерните, если она. А так можно будет срезать просто это место. Вот, вы задуваете туда пену, она потом сохнет и получается пенная подушка. Вот. Дальше. Есть такие еще моменты, когда, допустим, пол, на нем вот лежит не линолеум, допустим, здесь арголит, допустим, если. Вы, чтобы его не снимать, потому что это тоже его отдирать нужно, вы его весь порвете. Обратно вы его уже не уложите. Здесь он тоже скрипит, такая же скрипучка. Здесь вот какая-то плитка, линолеум был тут, 2 слоя, тут, короче, целый. Что делаете здесь? Здесь вы также смотрите, как доска идет, примерно, вы смотрите с боков там, или как вот здесь доска идет вот так. Вы арголит, значит, доска где-то начинаете. Также берете сверлом, насверливаете и ищете лагу. Прочертываете себе и также прокручиваете. Вот и все, все элементарно просто. Через арголит все это дело прокрутили. Ну и вот панельный дом, сижу даже за стенкой, там вот соседи ходят по скрипучему полу. И это даже слышно там. Вы представляете, если здесь вот у вас стоит диван, а вы здесь спите, если у вас сон чувствительный, и там ходят соседи с этим скрипом, если у вас даже не скрипит. Но это, блин, это вообще, это очень-очень-очень неприятно. Так, ну вот, вы сами все видели. Я делал ставки в начале видео до прокрутки и после прокрутки. Теперь судить пол менять или не менять деревянный пол. Потому что замена пола, если также на деревянный, лучше делать, сразу вам говорю, фанеру, 20-ку. Но не доски половые, потому что половые доски могут быть тоже так же потом скрипеть. Даже был случай, мы делали пол из досок, вроде и лаги делали часто, прокручивали саморезами, а он все равно скрипел. Мы сверху положили потом фанеру, и скрип сразу убрался. Поэтому берите на заметку. Самое главное, берегите инструмент, колени, выбирайте саморезы по размеру вашей доски, чтобы в тело где-то миллиметров 20-30 заходило обязательно, потому что доски там могут быть разные. Это я, в принципе, вам все уже говорил. Я все рассказал, если что-то я там не дополнил, пишите в комментариях, с радостью вам отвечу. Делитесь обязательно этим видео знакомым, родственникам, у кого такой погремучий пол. Я думаю, будет им очень интересно. Ну, а вам спасибо за просмотр.